разговоров, не верьте преступникам смертей, наглее наглых сутенеров и солнца бледного бледней, моя застенчивая муза, что проституткою слывет, не знает минуса и плюса, и песни дивные поет. Под крики, смех, аплодисменты, под рев тысячеглазых орд, она ломает монументы и славит волю и народ. Ее дорога неизвестна, я слишком глупый ученик. Она не ищет себе места на полках среди прочих книг. Другое дело, двор, кабак, тетрадка, все прочее, тоска и ложь. Среди навязанного мрака лишь ты танцуешь и поешь. Письмо каринскому другу. Судьба людей повсюду та же. Где благо, там уже на страже или просвещение, или тиран. Здравствуй, Клавдий, я здесь задержался. Император и консул все так же бодры и успели к империи пару провинций вернуть. Мусора все наглеют, но это не ново. Мы с тобой обсуждали все это, когда ты заехал на пару недель. А потом слышал, где-то в Моравии служишь, что там, как и здесь умирают, рождаются. Впрочем, не думаю. Я все так же терзаю глазами бумагу, как выражался наш друг. Помнишь его? Сын Ахилла. Кончил он плохо, говорят, не выходит из дома несколько лет. Впрочем, что же плохого? Он всегда был умнее, чем мы. Я все так же ору на подпольных концертах, что я знаю, ты никогда не хвалил и, возможно, был прав. Что поделаешь? При принципате быть в услужении у патрициев просто позор. Мне плебея милее! Знаю, ты разозлишься, прости. Так, о чем я? Да, Клавдий, сколько духи сейчас стоят у вас? Говорят, дешевеют. Здесь барыги наглеют, извини, неприличное слово. Если где-нибудь в Спарте терпимо, то в Юго-Западе 300 драхм уже стоит. То, что у вас насыпают на гульден, в общем, все как обычно. Не эдак, не так. По соседству открыли кабак, и купцы по ночам трясут животами. Зима вроде кончилась или началась, здесь незаметно. Помнишь Селену, Гетеру из клуба, где мы пили еще в 90-х? Умерла от позорной болезни, представь. А когда-то ты помнишь, с гладкою кожей и узкими бедрами, как веселилась! О, жизнь бесполезна, ты не согласен? Впрочем, заканчивают прямо сейчас. Я выступаю здесь, в маленьком клубе, похожем на клетку. Буду читать и нести всякий вздор, которому, впрочем, искренне верю. Да здравствует Цезарь! 10-й год! С приветом из столицы империи! Инаугурационная речь Ясона. Собянин это. Сограждане. Ведь мы сограждане. Достойнейший Крионт, мой родственник. А, почти отец. И вы, жрецы, из уст которых лишь голоса богов звучат, я вас приветствую. Простите мой несносный говор. Он выдается не из сограждан ваших, но видя ваше превосходство над тем, что видел, ну а видел я немало, точнее, видел много, то есть видел достаточно, чтобы видеть все. И видя это, я увидел то, чтобы видеть много и немало, достаточно. О чем я? О, Крионт и достостимые жрецы Коринфа, я вас приветствую. Приветствую я также и народ. И хоть наречие мое не позволяет говорить красиво, но не могу здесь не добавить, что сделаю вас всех счастливыми. Когда дадите править, я обещаю тучные студа для земледельцев, золото купцам, высокому сословию все почести и право выбирать, каких рабов куда пристроить. Меня послал тот случай, что вам не стоит упускать, что мне отец, жена и мать для вас, о граждане Коринфа, готов от них отречься. И если божественный Крионт мне даст благословение на брак, то, став царем, я возвеличу доблести Коринфа. Я превращу ваш город в пышный сад, где каждый будет рад тому, что он родился в стране, где правит почти Бог. Ведь я по доблестям к Гераклу произошел. Да что Геракл? Здесь автор требует апарт. Я вижу недоверие в глазах. Все это так? Мне это снится? Коринф, ты будешь Грецией столицей. И демократия, что я построю, любую демократию на свете превзойдет.
вина и хлеба будет вдоволь. Я зрелищ ярких обещаю, вы счастье обретете под честным управлением Ясона, что будет Гелиоса почитать и чтить Крионта как отца. Ведь он великий муж, ему я буду верную слугою, а вам правителем, что обеспечит истинный покой и счастье, которого достойны вы все без исключения. Клянусь детьми своими и чужими, его вам дам. Клянусь, что все отдам для города Коринфа. За оскорбление величия, за наркотические бредни, за невозможное количество стихов и песен на колени, перед толпой или тираном, где жертва, где палач и воль. Но на колени я не встану перед крикливою толпой, ни строчки не отдам своей для суетливого тирана. Закрою тысячу дверей, но знаю, что меня достанут за сны, в которых нет желания проснуться, за ночь срифмованную в пламя, за то, что бредят эти улицы моими одуревшими стихами. Шекспир и Эврипид меня не волновали. Мы Ханку делали в подвале и запятые ставили не там. Я так жалею, что исправил не хардкор. Мне первая редакция милее, и я не научился до сих пор писать классическим хореям, куда пленительнее звон согласных, твердых и колючих. Вся жизнь осталась на потом среди тягучих слов. Но сцена после чтения пуста и так похоже на забытый мной подвал. Коринф, Дунсиньян, Москва, Санкт-Петербург. Условные места, но сцена после чтения пуста. Ради Бога, ради счастья, ради черта и мента, ради верности и власти, ради мертвого Христа, ради смеха и печали, ради наших обещаний, ради слов, что говорим, без надежды на прощение, ради меры, что убил, ради вечного сомнения, ради веры и беды, что у каждого своя, ради сладенькой воды, ради грязного белья, расскажи, как получилось, чтобы все остановилось и осталась только ложь. Я в стихи втыкаю нож. Море волнуется раз, это много. Не говори, промолчи, уходи. Это преддверие эпилога. Море волнуется два, впереди свет фонарей и кривая дорога. Улица, ночь, две скамейки, подъезд, лестница, двери, все та же морока. Прерванная переменою мест, два косяка, разговор про разлуку, поезд, билет и такси до вокзала. Я отдаю три стиха на поруку, ты пожалеешь о том, что сказала. Ветер сметет эти желтые листья, все остальное никто не узнает. Рядом ли, далеко ли, близко, ненависть, ненависть кровью карает от душегубов до комедиантов. Два-три шага, раз-два-три, говори, свет фонарей и кривая дорога, море волнуется три. Создан памятник мной, я слышу то, что невозможно, я вижу, что не может быть. Февраль Москву собою крошит и сыпет розовую сыпь. Я сжег всю прозу из Медеи, и Гамлет корчится в пыли. Зима, февраль, конец недели, плывут по небу корабли. Я список их прочел до середины, вокруг одни святые или судьи. Но все пройдет, как проходило, пройдет прохожий и забудет. Но памятник мой не из камня и не из бронзы, что отлито. Страницу жизнь переиграла, которая для всех открыта. Все. Меня окружают плохие приметы. Леса, голоса, дураки, километры. Отдельные главы английского барда. Друзья и шалавы, любовь и неправда. Бескрайние степи дурных выражений. Личнуха и отарь самосожжения. Рисунок узоров,
зима, что достала глаза светофоров и руки вокзала, уроки латинского, звук из колонок, лакают из миски убитый котенок. Все это, наверное, вечно, как миф. Смотри, под балконом пылает Каринф. Лети, моя книжка, через необъятность времени и забвение вечности, через крики и оскорбления, через невидимую материю, лети сквозь вселенную, через головы гордых и объективных, лети в мой родной город, которого милее нет, а потом через всю страну, словно дрожь, распоровший крыло у раненой птицы, протыкая пространство, лети, моя книжка, я за тобой не успею, я оставляю тебя, так бросают в пути то, что всего дороже, если хотят дойти, лети, моя книжка, лети. Я расскажу про этот срок, про пережитый дар, про новогодний потолок и черные глаза кидал. Но небо в звездах все равно, и это не прием. И пусть все проклято давно, и скалится закон, но ночь, как лезвие ножа, смотрите, рвется нить. Я этим людям помешал спокойно жизнь прожить. За это ни прощения, ни слез, ни талого холодного вранья. Не надо обещаний и угроз. Все это безразлично для меня. О, бесполезная бредовая возня! О, гори, гори, Москва и Прага! Гори, проклятая бумага! Гори вся жизнь пустым огнем, вчерашним утром, этим днем. Гори все то, что необходимо. Рабы, не проходите мимо. Трагедия в разгаре, первая глава. Молчание нарушили слова.